Закрылись границы, откуда поступало достаточно много рабочей силы. И, к сожалению, они не возмещаются российскими рабочими. Их в таком объеме просто нет. Россия в панике. Мигрантов в стране все меньше. Несколько десятков тысяч людей просто не хватает нас. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, какой стала Россия без того числа мигрантов, которое было до коронавируса. У меня для вас опять радостная новость. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы быть в курсе о всех новостях на нашем канале. Трудовые мигранты приняли коронавирусный удар наравне со всеми, и одними из первых были вынуждены перестраиваться под новые реалии. В 2020 году в Москве число мигрантов снизилось, внимание, аж на целых 40%, заявил мэр города Сергей Собянин. По оценке Федерации мигрантов России, на пике режима самоизоляции примерно половина приезжих потеряли работу. По его словам, такая ситуация повлияла на занятость в городских службах. Есть проблема, в Москве стало намного меньше мигрантов, процентов на 40. Это влияет на рынок труда, особенно на те должности, которые заняты временно, на уборку снега. Это ручной труд, лопата, метла, лом. Не все москвичи готовы работать на таких работах, пояснил Собянин. В этом есть проблема. Но я думаю, не переживем. Это вопрос временный, и в следующем году все восстановится. Ранее глава государства обратил внимание на отток мигрантов из Москвы. Он уточнил, что ситуация вызвана пандемией коронавируса, из-за которой России пришлось закрывать международное авиасообщение. В результате тысячи граждан Таджикистана не смогли въехать в страну на заработки. Кроме того, многие иностранцы остались без работы на фоне сокращений. Теперь, если вы находитесь на территории России, до 15 декабря будут действовать следующие правила. Регистрация не нужна, если у вас нет работы, патент вам не нужен, все статусы, то есть там разрешение на временное проживание, вид на жительство, беженцы, там все продляется. А у вас в семье есть мигранты, потерявшие работу? Свои ответы пишите нам в комментариях под этим видео. Все документы продляются на 270 дней. Это же касается всех документов. Если у вас есть работа, то, соответственно, вы должны оформить патент. Цель въезда не важна. Если у вас на данный момент нет работы и нет патента, спокойно живите. Как только найдете работу, быстро сразу сделайте себе патент, будете работать. Собянин отметил, что нехватка рабочих наблюдается и на строительных объектах. Проблема в том, что закрылись границы со странами, откуда поступало достаточно много рабочей силы на наши стройки. И, к сожалению, они не возмещаются российскими рабочими-строителями, рассказал мэр Москвы. Поэтому, понимаете, вот эти мифы по поводу трудовых мигрантов, что, так сказать, вот они вывозят деньги, что они нас заражают, здесь надо отделять реальность от мифологической стороны. Пандемия показала, что на фоне общей безработицы местные жители все равно не хотят работать там, где трудятся мигранты. Если вы были нелегалом до 15 марта 2020 года, то есть в управлении по вопросам миграции вам должны выписать протокол 18.8, вы оплатите штраф 5000, никаких выдворений быть не должно, вам надо пройти процедуру дактилоскопии, после чего вас обязаны поставить на миграционный учет. И все эти слова о том, что иностранцы занимают чужие рабочие места, оказались просто словами. Никаких чужих мест мигранты не занимают. Местные жители сами не хотят работать, заметила исполнительный директор Межнационального информационного центра Нурзида Бензгиер. Не каждый российский гражданин согласится работать от утра, от рассвета и до заката. А мигрант, приезжая, желая заработать, конечно, он будет работать. Эксперт добавил, что на фоне пандемии стало особенно заметно, как сильно трудовые мигранты включены в российскую экономику, но также обнаружились старые проблемы. Люди, которые сейчас имеют запрет на въезд, но находятся в России, как говорят, запретники. К сожалению, таких людей легализовать полноценно мы не можем, никак. Но такие люди, опять же, до 15 декабря могут находиться на территории страны. Никто, соответственно, вас там никуда, ни в какой сувсик не посадит. Необходимо грамотно организовывать рынок труда. Мигранты должны на момент въезда в страну знать, куда они едут работать, и работодатель должен понимать, кого он ждет, добавила директор Межнационального информационного центра. На этом у нас все. Оцените наше видео подпиской и лайком.